Окутанная дымкой голубой, плывет земля в космическом просторе. А на земле болезни, слезы, горе, людские беды и людская боль. На небесах, в заоблачном краю, об этой маленькой земле печальной, о душах погибающих все знали, твою судьбу решали и мою. Любовь быть равнодушна не могла. Любовь сказала: «Я пойду к ним, отче, и пусть исчезнет этот мрак полночный. Я их люблю, я их спасу от зла». Смутились ангелы: «Зачем, Господь, тебе не достает хвалы небесной? Там на земле поют другие песни». «Нет, я пойду, я стану кровь и плоть». И Божий Сын с небес в наш мир пришел. И от людей не отличался внешне, похож на нас был, но не был грешным. И на земле жил с чистою душой. Изведал все, все испытал Иисус. Как человек он знал и зной, и холод. Он уставал, он жажду знал и голод, и искушений дьявольский укус. Он на кресте окончил жизнь свою. Любовь сказала: «Отче, совершилось». Когда Сын Божий расставался с жизнью, тогда судьбу решил Он и мою. И ангелы смотрели на Христа, как кровь из ран Его текла струёю. «Зачем, Господь, Ты допустил такое?» «Я их люблю», — звучало со креста. «Я их люблю», — и слезы на глазах. «Я их люблю», — звучало тише, тише. «Какие громкие слова ты слышишь, Иисус! Для нас с тобою их сказал. Он возлюбил тебя, друг, и меня. И в эту ли любовь нам не поверить? Он грешникам открыл на небо двери. Нет, ангелам такого не понять. Они от бед не плакали земных, греху и смерти не были подвластны. «Люблю», — сказал Спаситель, — «для несчастных». «Люблю», — сказал Иисус для нас одних. Лишь сердце сокрушенное поймет, зачем Господь оставил трон небесный, зачем вошел Сын Божий в круг наш тесный и с покаянием ко Христу придет. «Люблю тебя», — сказал Иисус и мне, и я пришла к Нему в одежде грешной, я преклонилась пред с любовью нежной. Такой любви на свете больше нет. Окутанная дымкой голубой, плывет земля в космическом просторе. И на земле по-прежнему есть горе, людские беды и людская боль. Но Божий Сын Иисус в сердцах живет, Его любовью многие согреты. И до сих пор во всех концах планеты «Люблю тебя» любовь людей зовет. Аминь.